Я бы друзі будемо вечерить. Так, що мы будем вечерить? Купив я чаю. Ну, еще чай не, не наварив. Чаю так і накупив. Ось чорний чай. ВТБ. Так, это карамбола. 100 гривне штука. И то это по 50%. Я вот только дивиться на ней, Апельсин у меня. О, эклер. Красавец. Так, сик томатный сделал. Перемо за нами, бачите? Мясо на В магазине купил мясо. Мясо на жаре. М -м. Хай. Хай. Ну, з приправом я замаринував. Сейчас покажу, какая приправа. Смачного, смачно. Смачне. Слава Україні, героям слава. Слава за силу. Дякую Богу, що я вечерю. Слава за силу. Дякую за силу, що я вечерю тоже. Герой слава, героям слава, герої слава. не умирання. Мясо. Мммм, Свиной. Почти белый. Вилка Я доедаю, да. Пушистый. М -м -м. Смочного шлик томатный картошка, че есть мешок они, не все буряка нема, морка нема, ничего. завтра может что-то будет. Не знаю. Ой. Но мне мясо больше нравится. Я не люблю больше. Если бы еще кто приготовил, А у меня тут подгоревшее еще есть. Еще осталось. Mm -hmm. Масло. Масло шерстящее. Mm -hmm. Нет, ну сейчас не я один. Крокодил, на, на крокодил. ммм, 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 Вкусная сторона. ммм, ммм. хлеб смешно, смешно. Все. уже вы здоровы. Больничный закрыл. Понедельник такой. В масле. Это... Боже, это... М -м -м. Да, надо было на сковородке его погреть. Сейчас я вам покажу Марина. Да. Эклер это надо. Ну я два, два часа мариновал. Говорю, что приправу. Ай, как. Ай. Это как? Мясо это свинина. Свинина. Ну, ой, ошиек, по-моему. Или отливно. Ну я потом. как я хочу. Для моей салфетки? Ага. Не приготовлю. Сейчас покажу. Вот они. Спрятаны. Сейчас покажу марину. Вот. Всего на все. Приправа для смажения. Всего на все. Вот так. Так, вот тут, вот тут пишется. Ну, я уже оторвал. 20-30 хвилин. А я где-то 2,5 часа. Марина. Рекомендую на те приправи, шматочки свинини, баранини там. А, ні, свинини, яловичини, баранини за 20-30 хвилин до приготовлення. Рекомендую. Это для мене. Чисто для мене. А ви как уже хотите? Цело люблю сильно-сильно. Боже, всем здоров. Не хворейте. Да побольше. Смотрите у меня. Слава Украине.